Всем привет! Вы на канале Антигерл. Если вы не смотрели мои видео, обязательно посмотрите. И подпишитесь на мой канал. Это сделать очень просто. Нажимайте на ту красную кнопочку, которая находится внизу. И если вам понравится это видео и остальные видео, обязательно поставьте лайк. А мы начинаем. Так, мы играли с Соней. Сонька Герл, если что. Собака, смотрите. Боже мой, я испугалась. Не бойся, она ничего не делает. Не, я знаю, что я просто сначала испугалась. Думаю, кто там? Ну вот, мы играли в правду и действие. Извините, что не засняли, просто памяти не было. Ой. Но сейчас, когда мы удалили все, мы снимаем вот это видео. В общем, Соне попалась вот дом ее бабушки. Вот, видите, с красной крышей. Да, мы соседи. Вот моей бабушки дом. Вот Сониной бабушки дом. Вот я! Собака бежит. Так, извините. Ну вот, и Соне попалось сейчас сделать, постучать в бабушкину дверь ее. Вот дверь ее. Вот она. И сейчас она должна в нее будет постучать, и мы быстренько убежим. И все. Можно вон за тот угол, Но лучше сюда. Да. Я буду здесь стоять, а Соня будет стучать. 2. Приготовься. 1, 2, 3. Побежали. Бежим. Ну все, мы оторвались. Видит. Вон, видите, дверь, да? К сожалению, ее бабушка не вышла. Но ничего, Соня свое задание выполнила. А вы обязательно подписывайтесь. Даже его первый выполнила. Да. Ей вообще постучаться надо было. Она звонила, это еще лучше. Ну что же, подписывайтесь на мой канал, И на ставьте мой лайки. И подписывайтесь на Сонин канал. Он называется, если что, Сонька Герл. Пока. Пока.